Если на твой смартфон Realme или Oppo прилетел Android 13, сейчас я покажу все его основные фишки. На главном экране делаем щипок. Нажимаем плюсик. Появилась возможность добавления различных виджетов. Те приложения, которые поддерживают виджеты, если удержать на таком приложении, соответствующий виджет появляется в верхнем углу. Отсюда мы его можем добавлять. Если какое-то из этих приложений поддерживает несколько виджетов, то прямо отсюда их можно менять. Если вы на своем рабочем столе используете вот такие папки и помещаете в них какие-то приложения, в Android 13 появилась возможность увеличивать эту папку. Удержите на ней, нажимаем «Увеличить». Папка встает в форме виджета. Все эти приложения можно открывать прямо отсюда. Это очень удобно. На смартфонах Realme и Oppo с приходом Android 13 поменялась шторка. В ней изменились плитки. Также сюда начал добавляться виджет плеера. Чтобы его запустить, зайдите в музыку, активируйте какой-то трек, открываем шторку. Теперь у нас появился виджет плеера. Если в нем нажать на этот значок в правом верхнем углу, то мы сможем переключать динамики смартфона либо наушники, если они у вас в данный момент подключены. Если вы запустили музыку, а виджет плеера в шторке не появился, нажимаем «Воспроизвести все», чтобы появилось вот такое окно. Теперь виджет плеера у вас точно появится. К слову говоря, виджет плеера появляется даже если вы слушаете музыку через интернет, через свой браузер. Также если полностью открыть шторку и нажать вот эти три точки, в Android 13 появились используемые приложения. Здесь вы можете увидеть свои активные приложения, которые в данный момент используются системой и расходуют ваш заряд. Такие приложения в целях экономии батареи стоит выводить из фонового режима. Для этого просто нажимаем «Остановить». Также находим то приложение, которое у нас там было, удерживаем на нем, а приложение «Использование батареи». Если это приложение для вас не важно, отключаем галочку «Разрешить приоритетное выполнение», а также снимаем галочку «Разрешить автоматический запуск». На главном экране делаем щипок, листаем вот эту панель, нажимаем «Больше». Идем немного вниз, находим пункт «Смахнуть вниз» на главном экране. Нажимаем на него. В Android 13 появилась возможность включать шелф, либо панель уведомлений. Шелф у меня сейчас включена. Для того, чтобы ее активировать, на главном экране тянем вниз. Как видите, почему-то у меня оно не работает, хотя это приложение с Android 13 устанавливается по умолчанию. Здесь должна выезжать отдельная шторка со всеми виджетами, которые мы добавляли на наши экраны. Напишите, пожалуйста, в комментариях, работает ли у вас это приложение. Зайдем в настройки. Обои и стили. Всегда включены дисплеи. В Android 13 появилась возможность контекстной информации. Если поставить галочку «Воспроизведение музыки» и нажать «Поддерживаемые приложения», здесь по идее должно быть приложение Spotify. Если на вашем смартфоне установлено приложение Spotify и оно работает, то на всегда включенном дисплее будет появляться его виджет, через который вы сможете управлять этим приложением. Я, конечно, все это пробовал сделать, но приложение Spotify заблокировано у нас в России. К сожалению. Но также не забывайте, если вас интересует управление музыкой на выключенном экране, типа как со Spotify, то на Realme есть дополнительные функции для этого. Все это включается в настройках, дополнительные настройки, жесты и движения, жесты при выключенном экране, ставим галочку «Управление музыкой». Еще на 13-м андроиде во всегда включенном дисплее появились 4 дополнительные темы. Также в этой версии Android появился один эксклюзивный шрифт. Вот он посередине. Если зайти в обои, то на Realme и Oppo на 13-м андроиде появились новые живые обои.
В них есть одна фишка, нажимаем на эти часы, выставляем какое-то время, цветок перестает расти, а затем начинает увядать, когда вы превышаете цель по времени работы с устройством. Зайдем в настройки, специальные функции, боковая смарт-панель. Здесь активируем галочку «Боковая смарт-панель» и галочку «Умные рекомендации». Теперь зайдем в приложение YouTube, запускаем какое-то видео, открываем боковую смарт-панель, вот здесь появляется дополнительная кнопка «Видеопоток в фоне». Теперь приложение YouTube можно свернуть или вовсе заблокировать смартфон. Звук в вашем фоне продолжит воспроизводиться. Также, друзья, у меня для вас есть еще одно обновление погоды на ваши Realme и Oppo. Раньше я давал такое обновление, которое несло некоторые функции, например, время восхода и заката. Сейчас это обновление прилетает с Android 13, но если нажать 3 вот эти полоски, настройки, то здесь мы видим только такие пункты. Теперь я устанавливаю последнее обновление погоды, захожу в приложение, нажимаю те самые 3 точки, настройки, здесь появляются дополнительные функции. Предупреждение о дожде, а также другие метеопредупреждения о снегопадах, сильном ветре и так далее. Также, друзья, мне нужна ваша помощь. Если зайти в виджеты, то здесь почему-то у меня на 2 смартфонах Realme нету виджета погоды. Напишите, пожалуйста, в комментариях, есть ли у вас на вашем Realme виджет погоды. Пока это были все основные фишки Android 13. До связи.